Всем привет! И в этом видео буду рассказывать, как сделать легко камин. Вот он такой, как бы компактный и не занимает много места. В нем механизма не так уж и много. Всего то, что нам понадобится, это редстоун, раздатчик, адский камень и огниво. Давайте начнем его делать. Делаем для начала в высоту и в длину 4 блока, а в высоту 2. В ширину мы делаем 3 блока, в высоту тоже 2. Ставим в пробелы адские камни. Ставим раздатчики. Берем огниво 3 штуки. Ну, кому хочется, тут поставить 2, 1. Кому какой камень нравится. Мы поставили. Теперь делаем выше и поднимаем это на 1 блок. Вот так. Проводим это все редстоуном. Проверяем. Берем камень, берем рычаг, нажимаем. Что-то не работает. Вот, все работает. Выключаем, тушим. Все. Теперь делаем так, чтобы механизма не было видно. Закрываем это все. И механизм не видно. Вот. Украшиваем его. Ну вот, как-то так. Все, горит. Тушим. Включаем. Все. Я вам показал, как сделать камин. Очень легко, но это как бы много ресурсов не надо. И он очень компактный, много места не занимает. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пока.